Вот так вот деревце упало на машину. Вот Kia Rio. Еще одна иномарка и третья. Тут немножко газель. Сзади это да. Сейчас попробуем обойти. Вот такой ветерочек подул. Вот корень не выдержал, старый гнилой, оторвался и сорвался. Но меньше всех, наверное, пострадала газель. Пипец. Это просто жесть. Но Kia Rio тут вообще, короче. И вторая тоже тут киюшка. Они хана. Ну, слава богу, хоть никого не убило, уже хорошо. В заключение хотелось бы попросить вас: подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и оставляйте комментарии. Спасибо вам за просмотр.